сын подрастает, часто уже хочет, даже просится там куда-то пойти, там погулять, в магазин, на тренировку очень хочется. Смотрит, и я хочу. Вот, я взяла вот такой трекер. Но у него есть телефон, и все равно, если что-то случится, телефон могут забрать, украсть, там, все в том роде. А трекер можно положить в одежду, я его кладу в кроссовок. И это очень удобно. Но можно в чехольчик вставить, но я